Дистанция 50 метров, планка, мишень под коллиматор тестовый. 50 метров рубеж. Значит, стреляем заранее заготовленными патронами, одинаковыми. Еще. Ага. А ты, подожди, ты одними и теми же стреляешь, да? Да. И туда же, да, целишь? Ну, первый был, видно, что я Ну, первый вообще у тебя улетел. закосил, да. Здорово. Сейчас бы рядом. Да, да. Ага. Так, теперь те же отстрелы, только с коллиматором. Коллиматор условно выставлен по стволу. Итак, видим, планка. Попадание есть, но разброс больше у планки. Коллиматор. Ну, здесь все красиво. То есть, вот она. Одну, видимо, дернул. 3 попадания, они практически рядом. Коллиматор не